Очень красивая точка. Отсюда видно гору Калбан, 3156 метров. Дальше закрывает горой, там будет перевал Суровый, 2750 метров. Далее будет долина, где озеро Аласкыр. Видно чуть-чуть гребень, где озеро Кыргыз. Ну и соответственно за вот этими долинками озеро Акчан. То есть по сути с этой точки видно все. Очень красивое место.